Приветствую всех на канале Костер в лесу. Это мое первое видео. Канал планирую вести, так скажем, обо всем. О туризме, обо всем, о жизненном, что меня волнует, что меня интересует, может и заинтересует и вас. О туризме, о выживании, о рыбалке, допустим, о религии, о мистике, в общем, обо всем. Буду делать некоторые обзоры на товары для выживания, ножи, солнечные панели и так далее. Надеюсь, вас это тоже заинтересует. Будете вместе со мной смотреть, размышлять, рассуждать, и так далее. Где-то будет немного юмора, куда без него. В общем, где-то так, в таком духе, в таком плане. В принципе, как у всех. Может, что-нибудь вас и заинтересует. Иногда бывает так, вот смотришь видео какое-нибудь, а там такой ересь показывают, что же невозможно. Надеюсь поправить это положение, так скажем. И на этом, думаю, все. Всем пока, не прощаюсь.